Меня зовут Саша, мне уже 40 лет. Я вот я же говорю, аж мне страшно от того, что мне 40 лет. И знаете, у меня детство проходило, как и у всех. И когда мне было 15 лет, я ушел из дома, потому что очень сказал, или ты уходи, или Дети я выгоню вместе со своей мамой. И я ушел. И вот с 15 лет у меня началась самостоятельная жизнь. Вы знаете, ну, как мы можем самоутвердиться? Вот вы молодые люди, как вы самоутверждаетесь? Ну, чтобы вы там показались там крутыми, чтобы вы такие независимые все. как вообще обычно молодежь самоутверждается? Начинает курить, правильно? Ну, то есть там вышли, покурили, уже что-то общее. Учителя вам запрещают курить, а вы где-то там на нычку вышли, покурили, и уже у вас какой-то секрет общий. Кого-то оскорбить, чтобы выше стать в глазах других. Ну, то так вообще. Обычно молодежь, она так поступает. Она так делает, и я так же сама поступал и делал, чтобы самоутвердиться в своих глазах, в глазах окружающих, чтобы мне сказали, что я парень нормальный, я начал курить, потом я начал курить план, а потом я начал колоться. И знаете, у меня в жизни, в принципе, все было. Все было. А потом резко все это, что было, у меня его не стало. И сначала одна судимость, потом вторая судимость. И я уже был. Бомжей вы видели на улице. Кто-то видел бомжей? Вот я вот таким был. Весь гнил, весь в язвах, зубов уже не было. И вся жизнь разбита. И когда я был второй срок наказания в тюрьме, ко мне привезли мою маму. У нее уже отказали почки, потому что от нервов и от той жизни у нее был сахарный диабет, и у нее отказали почки, и ее уже опухшую привезли ко мне в лагерь, где я был. И знаете, какая у меня первая мысль была, когда я ее увидел? Попросить у нее прощения. Это было тяжело, я вам хочу сказать. Попросить прощения. Вам тяжело просить прощения, правда? Вам тяжело просить прощения у своих родных, близких. Стыдно, правда же? Не стыдно накричать, не стыдно обругать, это не стыдно, а попросить прощения просто стыдно. И вот мне было стыдно, но я пересерил себя. И я сказал мама, прости меня. Она говорит, я прощаю тебя, сынок. И ее увезли, и через месяц ее не стало. Она умерла. И вот я оказался сам. Если бы ко мне кто-то подошел и сказал в 16 лет, не кури, не делай беззаконий, не ссорься ни с кем, потому что ты будешь сидеть в тюрьме. Я бы сказал, ну это с кем-то может случиться, но только не со мной. Когда я брал первую сигарету, и мне бы говорили, ты закончишь, ну, ты будешь наркоманом. Я бы сказал, да никогда в жизни. Я занимался спортом. Я стал наркоманом не так сразу и быстро. Я уже в армии служил даже. Я наркоманов ненавидел и их бил. А потом сам стал таким. Никто не застрахован. К чему мы стремимся? Как мы учимся в школе? Как вы учитесь? У вас есть хорошие оценки? Вы стремитесь к хорошим оценкам? Вы стремитесь, например, чтобы закончить школу там с золотой медалью? Я иду по земной тропе. Время вышло. Очень быстро кончается день очень быстро рядом смерть в ожидании минут подходящих а из глаз моих слезы текут слезы счастья и грех, который живет в человеке он толкает его курить, пить ссориться, материться курение рога со здоровьем я недавно одному человеку сказал, он говорит, сердце прихватило меня. говорю, достань пачку сигарет. Вид достал. говорю, читай, что написано. Я читаю, куриня вбывает. говорю, ты шизофреник. Потому что, ну, шизофрения это люди, когда себе наносят вред какой-то. Вы знаете это? Шизофреник это тот человек, который себе вредит. Он может резать руки, он может пытаться вешаться. А курить это тоже шизофрения. Но говорю, ты шизофреник, и просто тебе написано вот здесь курение в Ну что, я вам очень благодарна за то, что вы пришли сегодня, что вы здоровые, что вы красивые. Я верю, что сегодняшний день вам принесет ну, хотя бы что-то для вашей жизни, правда?